Дорогие друзья, в декабре этого года мы отмечаем день рождения нашего земляка, поэта, прозаика Якова Петровича Полонского. Он родился в 1819 году в Рязани. Без его поэзии русская литература не была бы столь многоцветной и многогранной. Он рано выучился читать. Он писал: «Когда мне было 7 лет, я уже умел читать и писать, и читал все, что попадалось мне под руку». В гимназии он учился неровно, хотя он всегда имел 5 по словесности, то есть по литературе, по другим предметам у него были двойки и даже единицы. Вот какие оценки получил он в 7-м, последнем классе гимназии. Грамматика 3, сочинение 3, риторика 4, история литературы 5, греческий единица, латинский двойка, французский 3, история 2, география 3, закон Божий 4. И среди 16 выпускников Полонский занял 10-е место по успеваемости со средним баллом 3. Учась в гимназии, Яков писал стихи настолько хорошо, что в августе 1837 года директор гимназии поручил ему, ученику 6 класса, написать стихотворное приветствие наследнику престола. Тогда Рязанскую гимназию, где учился Полонский, собирался посетить цесаревич Александр, будущий царь Александр II, с известным поэтом Василием Жуковским, который являлся его воспитателем. Приветствие было написано, но не было прочитано. И директор пригласил Якова Полонского к себе на квартиру, где его встретил Василий Жуковский, знаменитый поэт. Он похвалил Полонского и сообщил, что цесаревич жалует его часами. Футляр с золотыми часами был торжественно вручен Якову на следующий день в актовом зале гимназии в присутствии всех учителей и воспитанников. И Полонский стал героем Дня Рязани. Окончив гимназию, Полонский на ямской телеге поехал в Москву и поступил на юридический факультет Московского университета. Одновременно он устроился на службу чиновником, чтобы заработать себе на хлеб. В студенческие годы он жил очень бедно, и даже подаренные цесаревичем золотые часы ему пришлось продать, чтобы купить себе одежду. После окончания Московского университета Яков Полонский поехал в Одессу искать счастье да полечить больную ногу. Стихи его в то время уже широко публиковались и были хорошо известны читающей публике. Простой люд распевал песню цыганки Полонского, считая ее народной. Строчки эти известны всем. «Мой костер в тумане светит, искры гаснут на лету. Ночью нас никто не встретит, мы простимся на мосту». И именно в Одессе Полонский получил страшную телеграмму о том, что во французском городке Бужевале скончался его друг Иван Сергеевич Тургенев. За окном шумела неунывающая Одесса, а Яков Петрович смотрел в окно и ничего не видел. По его худым щекам катились слезы и терялись в пышной бороде. Почему-то на ум пришло тургеневское житейское правило: «Хочешь быть спокойным? Знайся с людьми, но живи один, не предпринимай ничего и не жалей ни о чем. Хочешь быть счастливым? Выучись сперва страдать». Уж кому-кому, а Полонскому страданий в жизни выпало с лихвой. 1860 год был тяжелейшим испытанием в жизни Полонского. 14 января 1860 года умер его 6-месячный сын Андрюша. Внезапная смерть первенца подкосила здоровье его жены, красавицы Елены, и 8 июня этого же года жены Полонского не стало, а ей было всего 20 лет. Через 6 лет после смерти Елены Полонский встретил Жозефину Рюльман. Это была редкой красоты женщина, увлекающаяся скульптурой. В 1866 году она стала женой Полонского. Дом Полонского являл собой союз искусств.
поэзии, живописи и ваяния. Полонский оказался пигмалионом по отношению к своей жене, сделав все возможное, чтобы талант ее раскрылся. В доме Полонского по пятницам собирался цвет петербургской интеллигенции. На эти литературные пятницы рады были получить приглашение многие талантливые писатели, музыканты и художники. В 1890 году Полонский выпустил свой последний сборник «Вечерний звон». Он оставался рыцарем поэзии до последнего дня. Пророчески звучат его слова, обращенные к Тургеневу: «Мне кажется, что год, в который я не напишу ни строчки, будет последним годом моей жизни». И таким годом оказался 1898 год. 18 октября Полонского не стало. Он умер в Петербурге. Согласно его воле, он был похоронен в Ольговом монастыре в 12 верстах от Рязани, где находилась могила его матери. В 1959 году прах Полонского был перевезен в Рязань. Вот таким был Яков Петрович Полонский в конце своего творческого пути на рубеже нового XX века. В Рязанском Кремле тишина не торжественна. Ни в чем показного величия нет. Пускай здесь не встретишь туристского шествия, но древность и здесь свой оставила след. Струится закат золотою полоскою. Прохожий идет с рюкзаком за спиной. Скажите, а где здесь могила Полонского? Полонского? А, это там, за стеной. Ну вот она, скромная эта могила. В чугунной ограде нет пламенных роз. В ту землю, что в прошлом поэта родила, из черного мрамора памятник врос. А впрочем, к чему показное величие? У древних могил неуместны слова. Лишь в книгах осталось поэта обличье. Но песня поэта в народе жива. Полонский навеки прописан в Рязани. Уйми же, цыганская грусть, маяту, костер его лирики светит в тумане, а искры не гаснут, горят на лету. Никто не встретит, мы простимся на мосту. Ночь пройдет из позаранок, степь далека, милый мой. Я уйду с толпой цыганок за кибиткой кочевой. На прощание шайской мою ты на мне узлом стяни, как концы ее с тобою мы сходились в эти дни. Кто-то мне судьбу предскажет, кто-то завтра сокол мой на груди моей развяжет узел, стянутый тобой. Вспоминай, коли другая
Бога нежного любя, будет песни петь, играя на коленях у тебя. Мой костер в тумане светит, искры гаснут на лету. Ночью нас никто не встретит, мы простимся на мосту. Ночью нас никто не встретит,